Батюшка нам открытий чудных готовит просвещение дух и опыт, сын ошибок трудных и гений парадокса друг. Так, Яна туда снег кидает, очищает. Сейчас будем Яне помогать заводить вот эту шайтан-машину. Снегом все залепило. Трындец, не знаю, заведется, не заведется. Да, думаю, заведется. Не в такую холода заводили. Тай-тай-тай-тай-тай. Тай-тай-тай-тай-тай. Так, Яна, какое сегодня число? 15. Снег валит. Сейчас будем чистить. Тяжело деньги зарабатываются, да? Вот тебе собака помогает. Кореш. От винта. Не пошла мазута. Сейчас еще раз. Пробуем еще разок завести. Что там, Вадим, бензин залил? Только ж, блядь, смотри на себя, обратно не вылей. Нормально, все. Я пробую. А ну бензин подкачай. Задолбалось отпускать, блин. Давай свечку еще раз выкрутим. Вадим! О! Посмотри, в баке бензин есть. Задолбалось. Сейчас что-то с первого раза не пошла, не завелась. Сейчас буду пробовать второй раз. Должна схватить. Не бере жопа соску. Нихера себе, что за херня, блин? Что такое, блин? Вадим, что там такое? Твою... Туши его, блин, туши, лопатой, лопатой. Снег на него кидай, снег. Снег кидай, кидай снег на него. Снег кидай. Снег лопатой кидай на него. Как ты там, живой? Паруешь? Лобуя видал твой трактор. Вместе. С этой техникой. Tumba, tundiri tumba, tundiri tumba, tundiri tumba, tundiri tumba. Что за свечку поменяю? Что, будем попробовать выезжать. Как она рулевая? Все, прогреваем и будем сейчас чистить снег. Землю выкинем. И там трос. Нарежем, что нам надо.
Фу. Вот такая фигня, малята. Вот так мы весело чистим снег. Подписывайтесь на наш канал. Следующая серия будет еще интересней. Пока. Успел это. Успел.